Это очередной проект. Проект называется «Новогодний». Летающая тарелка для Нового года. Итак, сегодня у нас 1 декабря 2016 года. У нас на все про все есть, можно сказать, 30 дней до Нового года. Вот. Как бы отчет пошел, начало есть. Вот они, наши заготовки. Из них мы сейчас будем выдумать, что будем делать. Меряем, сейчас отмеряем 2 полукруга. Для этого нам понадобилась веревка и ручка обыкновенная. Вот отметили, сейчас будем резать. Что, ножом будем резать или как? Сейчас мы ножом это все дело щик обрежем. Пенопласт у нас обычный. Скрип от него. Поудобнее, да? Да, пошло намного получше. Вот так вот, видите, с водой поудобнее. И так далее мы сейчас будем пилить. Получилось 2 полукруга. Вот такие вот. Тихо, дай-ка. Ну, да, теперь уже получился огромный круг. Вот тебе и НЛО будет. Бабушек пугать. Отлично, все, продолжаем. Делаем крыло S-образное. Как видите, криво идет. Надо какой-то профиль немножко его придать, чтобы она хоть имел какой-то орнамент. Да, чтобы не плоское было. Вырезаем не прямые пластороны, а образные. Да, получается какой-то. Никаких размеров, все делаем чисто по интуиции. Интуиция рулит. Не знаю, что из этого получится, но посмотрим. Что-то получится. Если долго мучиться, что-нибудь получится. Так, берем эти зубочистки. Это шампурки, ну такие вот. Заостренный конец, ну длинный. Ну, без разницы, деревяшечка какие-нибудь. И вот так вот тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. И между собой его соединяем. Но чуть-чуть присоединим, а потом пистолетом клеевым. Вот так будет получаться. Итак, вот что получилось у нас в данный момент. Пока что склеили. Вот такая вот S-образное крыло. Круглое. Кругленькое прям. Круглейшное. Пока вот так склеиваем, и все. Все нормально будет. Отлично. Продолжаем. Термоклея придется, ребята, запасаться много. В данный момент мы пока использовали только 3 тюбика термоклея, то есть этих стержней. Вот. Пока вот как-то так получается. Сейчас вот эту вот мы сделали. Сейчас на этой стороне еще будет дубликат, симметрия. Вот. Ну и запасаться вот такими зубочистками. Обязательно надо. Как-то так. Вот, значит, понавтыкали зубочисток вдоль. Вот этот лист сейчас будем сажать в верхушку сюда. Так. Тут у нас такой клей. Вот он. Такой клей. На вот эти места. Чем он сразу прилегает. А вглубь, где у нас ходит буква S, там термоклей. По-быстренькому. Сейчас раз-раз и будем по-быстренькому удерживать клей. Вот так вот. А вот так вот мы засверливаем на саморезы пенопласт. Кто-нибудь такой видел хоть раз? Пенопласт сажали на саморезы.
попадешь там? Не попадешь зачем? Итак, значит, на сегодня у нас все пока. Вот что на сегодня сделали. Но это сзади так, чисто для, как сказать, прицеливания, так, как, что это будет примерно. А так, самое основное пока вот так вот все. Вот. Перевозить будет болгарку. Да. И огнетушитель обязательно. В каждой машине огнетушитель. Да. А это в самолете будет. Подумаем, куда его закрепить. Ну да. Вот, как-то так. Все, на сегодня все. Так, на сегодняшний день у нас уже 3 число. Делаем полигоны. Вырезали вот здесь, крышки поставили. Вот они у нас немножко перехлёст вот здесь идти. Вот так вот. Посмотрим, как это будет, хорошо или плохо. Вот такие петли сейчас делаем, самодельные, из деревяшек. Не будем силиконы вращаться. Это так пока. Итак, на данный момент мы сделали самодельные эти, заламинировали, поставили сервы, удлинили их. Так, поставили винглеты, 2 винглета. Вот. Немножко тут вот припаялись, паяловые, все сделали. Удлинили длинные провода на батарейке. Будем искать центр. Вот. Вот так пока вот на вот этом этапе чуть по чуть двигаемся. В данный момент идет настройка пульта. Сейчас будем пробовать подключить. Подключить вот все уже втыкнули. Вот. Сейчас будем пробовать, как газнет, не газнет. Все, пробуем, подготовим. Не знаете, чего ожидать. Так, в данный момент мы решили не пультом настраивать, конечно, вот этот регулятор, а вот через такой вот. Да есть у меня такая хрень. Вот для моих регулей специально. И сейчас будем настраивать регуляторы, чтобы все было правильно у обоих двигателей. И тормоз, и газ. Да, и все на свете. Ну, там среднего достаточно, наверное, будет. Да и вообще он тут не нужен был, конечно, тормоз. Ну, раз хочешь ставить, ставь. Просто он тебе не достанет все равно до пола. 2. В общем, вот так, шаг за шагом будет регулироваться сами регуляторы. Настраиваем, короче. Разберемся и включусь. О, тихо, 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 успокойся, глянь, все улетает отсюда, блин. Чего плохо-то? Все нормально, все отлично. Выставлять это что-то там не то. Все тут хорошо. Так, ну все, с этим пока разобрались. Будем сейчас двигаться дальше.
И вот снова мы вместе. Сегодня у нас 5 декабря. И после того, что вы сейчас видели на видео, как мы испытывали его ночью, как испытывали, бросали его, центр тяжести смотрели где. Наконец-таки его нашли, но это далось последствиями, пока нашли. Поотломили мы тут все, вот эти места задние, потому что, когда, как видели, он вот так вот и падал назад или на крышу. Все везде хорошо, слава богу, все на месте. Вот кроме, как вот задняя часть. Но это ничего страшного, мы ее восстановим. Вот. На видео, наверное, там с камеры наружного наблюдения было, наверное, плохо видно, но мы вот сюда вот прилепили длинную вот удочку, и на нее очень большой груз, где-то кило 600, где-то примерно кило 300 мы нагрузили наперед вот сюда, вот аж вот в это место. Вот здесь где-то был метр балки, вот. И только после этого он нас начал планировать, уже полетел, то есть не забрасывал нос кверху. Вот, поэтому сейчас мы начнем удлинять ему как бы нос, делать как бы вперед еще немножечко, дабы чтобы батарейки, наверное, скорее всего, грузить придется туда, поэтому придется вот этот провод нам удлинять еще на целый метр сюда для батареек. Вот как-то пока на этом месте застряли. Ну что ж, продолжаем. Итак, мы вот сделали вот эту нос ему из фанеры. Батарейки будут лежать тут вот, дабы туда нажалось. И вот центр тяжести примерно где-то вот тут вот. Продолжаем пока. Здесь сейчас подровняли, вырезали. Сюда будем винглеты лепить. Пока как-то так. Вот и винглеты поставили. Сейчас скотчем немножко укрепляем. Сейчас здесь скотчик вот наклеим. Здесь нету, а тут есть. Чтобы немножко укрепить их. Все. Двигаемся чуть по чуть.
пока камеру включить. Поворачивай потихонечку, не спеши. Попробуй. А может ветер? Ты вправо, по-моему, поворачиваешь. Давай, лети, нормально, поворачивай. Давай, поворачивай, нормально идет. Отлично. Блин, самолет залетел. Давай, поворачивай, нормально идет. Давай, на нас, вот так и лети. Так и лети. Никуда не поворачивай. Нормально, он далеко от самолета. Приземлился. Вообще ништяк. Все, летай. Вообще ништяк. Все, давай, газуй. Давай, на всю. Наверное, тяги не хватает. Уже подсадили батареечку. Тяги не хватает. Тянет? Ну что, все на этом, наверное. Итак, все у нас получилось, все хорошо, все летает, сами все видели. Вот. Поэтому на этом видео я, наверное, заканчиваю. Единственную доделочку я сейчас расскажу. Мы поставим еще сейчас вперед еще один мотор для хорошей тяги. И будет вообще все класс. Так что всем спасибо, кто смотрел. Пока.